Бля, Тёма. Найс. Напугал меня, я еду, деревья рассматриваю, сбоку он пролетает, жу, мимо меня, я еду. Йоу! Покрутил. Ох ты, бля. Это плохо. Мы сейчас отсюда выезжать запаримся. Ё, блин. Ух. Так, это фан, но у меня очень ватная подвеска. Да, вообще я это прям как на Джейсе. Как это вышло?
Ага. Я за то, чтобы ехать дальше, похуй куда, мне нравится дорога. Йоу. Тёма! А там еще дальше что-то есть, да? Проехать? Нет, там плоскость. Плоско? Самое главное, съезжайте с хорошими ходами. Ну, короче, надо разгон снизу взять. Ну не прям огромную, но нормальную скорость. Да, Да, и, короче, внутреннюю держать. Так как ты не змейкой не ехать, короче. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Все. Все, не едь. Откатывай назад. Назад и заново. Давай, больше, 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 больше. А он сидя. Дальше, дальше, дальше. Оп. Тихо. О, тихо, тихо. Тихо. Давай. Блять, куда мы едем, нахуй?
Парни, ну мы едем по реальной вырубке, она закончится хуйней. Да, я понял. О! Бля, да мне не нравится этот съезд. Мне, говорю, не нравится этот съезд. Там по правой? А, что, по правой, да? Это точно сингл трейл.
Так, у меня что-то где-то... Ага. Так, короче, мы однозначно делаем хуйню, и мы однозначно никуда не приедем по этой дороге. А? Чего там? А, да? Фу, жарко, бля. Да давай отпилим, бля. А я, бля, не повернусь здесь, да? Не, ты не поставишь его там. О! Запарковал. Прямо посередине. А, ты такой пилой, ага. Ну, у меня и такая есть. Бля, вперед ее толкнуть надо просто. Стой. Все. А. Короче, ее надо потянуть на меня. Вот сюда. Не-не, во. Сюда нажимаешь. Иди, помогай. Ну, вверх приподняться, на лопнет, растянуть в две стороны. Не-не, ее надо либо туда, либо сюда. Я шпилил ее с двух сторон, чтобы ее не зажало, да. Давай, со всех сил. Стой. Нахуй она в землю упала. Че, не? Давай допилим чуть-чуть еще. Ага, все. Вот надо немедленно машину. Убираем ответ. Мы пилили, ты уже. Давай. Не, ну она стоит хорошо, можно. Ну, вообще ее можно уже проехать, да? Чего мы паримся, блядь? Не, можно проехать. Так вот это лучше убрать. Или положить перед ней. Давай перед ней положим. Не-не, перед ней. Будет просто доп. Трамплина. Да? Давай тогда уберем. Ива. Это так же, да? Осторожно, палка сзади стоит копьем. Назад больше не толкайте. Тёма, подстрахуй меня. Я вот не знаю, когда тут доехать, бля. Мне бы еще потом остановиться. Да, теперь остановиться надо. Что тоже непросто. А уберите палку, пожалуйста, из-под меня, чтобы она мне сейчас копьем не встала, бля.
Оп. Бля. Блять, это было опасно. Ой, блять. Ага. Давай. Тихо, ты мне... Да, да. Не, нет, ты мне сцепление прижимаешь. Подожди, стой. Передача. Без передачи он был. Все, давай, Да. давай. Здесь. Давай. Подожди. А я вот тут. Просто понял, за дугу вверх. Не толкаю, за дугу вверх. Оп, есть. Давай еще, давай. Ага. Норм. So there is no road here, it's just forest. Вот что вот вертакали. Мокрые листики, блядь. А, ну типа вот сейчас показывают, что мы типа на дорогу выезжаем. Ну да, вертакали.
выехали на трек, нормально, поехали. Ну вот это уже похоже на дорогу, да. Ага. Я двумя тормозил. Я тоже двумя. Нормально. Я сейчас передом тормозил, вообще никаких проблем. Ой, блядь. Блядь. Так, надо больше дистанцию держать. Чуть, блядь, не уперся в тебя.
Вау. У тебя есть карточка? Флешка еще одна. Не, нету с собой. Всё, тогда Не, хотя подожди, стой, наверное, есть. есть? Подожди. У тебя кончилась память? Хочешь так, да? Нормально заехал. Тоже так поеду. Давай. Нормально. Высоте. Блять, стрёмно, конечно. Такая. Блять, тоже ямка такая. Хорошая. Но это пострашнее только. Да. Да если ёбнуться, а потом... Хотя выезжать нормально, да? Смотри, нахуй. Я не могу пальцы держать. Давай нахуй. Красава. Ща. Осторожно! Бля. Блять. И где? Тут? Бля, варик такой не очень. Такой себе варик. Смогу я съехать? Так. Бля. Матвей, стакан! Ай, блядь. Поехали? Ага. Посядь. Всё, погнали. Я полетел.